Внимание! Внимание! Работают все радиостанции. Сегодня, 9 мая, вас поздравляют дикторы магазина медиаконтента Racnet.ru. Марат Тимохин, город Махачкала. Я поздравляю вас с этим поистине великим праздником. Праздником со слезами на глазах. Спасибо большое вам, наши дорогие ветераны, герои всех времен и самые отважные люди. Благодаря вам мы живем на этом белом свете, поем, влюбляемся, строим семьи и растим детей. Спасибо за вашу победу. Цветаева Марина, город Нальчик. 9 мая – это священная дата в героической летописи нашей страны. Легендарный подвиг советских воинов показал всему миру образцы высочайшего мужества и героизма. От всей души желаю ветеранам и участникам Великой Отечественной войны крепкого здоровья, долгих лет жизни, заботы и внимания близких. Пусть мир и благополучие всегда царят в ваших семьях. Вячеслав Воронков, город Нальчик. Я, Надежда Вербицкая, поздравляю от души всех с прекрасным праздником – Днем Победы. Этот день является общим праздником для многих народностей. И несмотря на то, что ветеранов с каждым годом становится все меньше, мы должны помнить и передавать эту память нашим детям и внукам. С праздником, дорогие друзья! Слава нашим генералам и солдатам рядовым, слава павшим и живым! От души спасибо им. Не забудем тех героев, что лежат в земле сырой. Жизнь отдал на поле боя за народ, за нас с тобой. Снежана Погуляйченко, город Каспийск. Маша Звездная, город Нальчик. Мы наследники Великой Победы. Это великий праздник, объединяющий миллионы людей. И нет такой семьи, кого бы не коснулась эта война. Хочется пожелать всем мирного неба над головой, добра и благополучия в каждый дом. Низкий вам поклон, дорогие ветераны. И спасибо вам за этот праздник со слезами на глазах, который сплотил всю нашу великую страну. С Днем Победы! Жди меня, и я вернусь. Только очень жди. Жди, когда наводят грусть летние дожди. Жди, когда снегами тут. Жди, когда жара. Жди, когда других не ждут, позабыв вчера. Жди, когда из дальних мест писем не придет. Жди, когда уж надоест всем, кто вместе ждет. Жди меня, и я вернусь. Не желая добра всем, кто знает наизусть, что забыть пора. Пусть поверят сын и мать в то, что нет меня. Пусть друзья устанут ждать, сядут у огня, выпьют горькое вино на помин души. Жди, и с ними заодно выпить не спеши. Жди меня, и я вернусь всем смертям назло. Кто не ждал меня, тот пусть скажет: повезло. Не понять не ждавшим им, как среди огня, ожиданием своим ты спасла меня. Как я выжил, будем знать только мы с тобой. Просто ты умела ждать, как никто другой. Инга Брик, город Ставрополь. Друзья, с праздником, с Днем Победы! Мне очень хочется поклониться до земли всем тем, кто дал нам возможность сегодня иметь мирное небо над головой. Еще раз поздравляю вас с этим знаменательным днем.